привет. Следующий день, сегодня 31 августа, суббота. Парочка объявлений, ребята. Прежде всего, сегодня день дальнобойщика, он неофициальный, международный, но неофициальный. Во всем мире сегодня дальнобойщики отмечают свой день. Всех поздравляю, всех, кто причастен, кто неравнодушен к дороге, к рулю, к большим автомобилям, кто работает, управляет ими. Ребята, вы крутые, вы молодцы. Спасибо вам за ваш труд, он очень тяжелый, он адски тяжелый. В общем, всех, кто в теме, с праздником. Второе, ютубу что-то плохеет и плохеет. Сегодня утром грузил, что-то я там не помню, что-то, в общем, в ютубе колупаться надо было, он вообще никак не работает, поэтому повторяюсь, Дзен и Рутюб, я там тоже есть, ищите меня, цепляйтесь, подписывайтесь, чтобы не потеряться. На Рутюбе сейчас пока не актуальный список, потому что процесс перезаливки идет, я все ролики с ютуба переношу на Рутюб, это уже 2 недели длится, и еще, я думаю, минимум недельку-полторы будет продолжаться, потом я актуализирую там полностью, и там тоже будет все. YouTube я не бросаю, покуда смогу заходить, буду туда заливать. Теперь что происходит с дуэтом? Колесо совсем приуныло, спускает собака, ну да неважно. По проводке фишку заменил, с фишками закончил, с проводкой двигателя закончил, все, залез до проводов коробки. Вот тут сверху, по крайней мере, я просмотрел косичку, разъем в прекрасном состоянии. Еще снизу нырну потом в яму, гляну со стороны коробки, как там, чего, нет ли чего криминального. И до блока предохранителя тоже доколупался, снял, немножко протер, чуть-чуть вот тут вот все масло это прибрал. Снизу вскрыл крышку, посмотрел, как там чего, там все отлично, гуд. Никаких окислов, там скруток, там все хорошо. Ну, я говорил, здесь и подозрений минимум может быть. Какой план действий дальнейший? Я сейчас закидываю провода, ну, раскидываю под капотки и подключаю все датчики. Накидываю дроссель, и надо пробовать заводить машину. Заведется, не заведется, скрестим пальцы и посмотрим вместе с вами. Заведем, выгоним. Я наговорил уже, встанет сюда на ТОшку морковник верен. Там просто все, поменяем масло, чуть-чуть тряханем ходовку, ну, проверим, просто у нее дальний рейс намечается, надо осмотреть тачку обязательно, и на это у меня есть только сегодня, потому что дальше она занята, потом я занят, и вот такая фигня. Так, ну и дальше будем заниматься дуэтом. Все покажет запуск пробный, поэтому все, я сейчас работаю, все это дело раскидываю, подсоединяю, подключаю, песенка классная. Ладно, и пробуем заводиться. Попробуем вместе с вами, обещаю. Все, закинул провода все на место. Все везде классно лежит, все хорошо. Очень красиво. Ну как, мне нравится, в общем. Тут чего хотел сказать, ничего. Да, дроссельные заслонки, да, колупаться решил. Я на самом деле уже сам ее позвонял, позвякал. Вот такую новую прокладочку вырубил. Старая, как мне кажется, уже не внушает доверия. Датчик положения дроссельной заслонки. Я его позамерял на самом деле уже сам. Давайте с вами еще это сделаем. В общем, между двумя контактами, там 3 контакта всего. По мануалу первые 2 контакта примерно, на нем должно быть постоянное сопротивление. Сейчас скажу. От 2,5-5 килоом замеряем. У нас 3,12 в допуске. Дальше следующие 2 контакта, это уже непосредственно смотрит на положение дроссельной заслонки. 0,35 килоом у нас. Блять, ведра эти задолбали. При полностью закрытой написано в книге 0,4 килоома. 0,05 килоома, я считаю, допустимая норма. И при плавном открывании никаких пропаданий нету. Но это уже не в книге, это я сам так размышляю. На полную открытая она у нас 2,5 килоома, по книге 3,4. Ну вот тут на 1 килоом меньше, конечно, но я думаю, это не критично. 2,5 килоома в целом
Видите, никаких пропаданий нет, но здесь удобнее, конечно, стрелочным мультиметром мерить, но таких уже нету. Вот, ну вот он 3,7. Короче, тоже в норме. Я почему-то думал, что с ним какая-то фигня приключилась, но нет. Все нормально. Прям так кину ее, решил ставить, не полезу в клапан холостого хода, потому что при запуске решил посмотреть, как она себя будет вести. Ну, когда тестовый запуск будет. Но сейчас решил прерваться, потому что мне надо пожрать сходить. Я есть хочу. Уже обед, даже уже просрочил, я кушаю плюс-минус по расписанию, так надо. Вот, пошел я поем, будем собирать заслонку, кинем на место, ну, провода уже все на месте, и будем запускаться, пробовать. Уф, интересно, что получится. Все, погнали жрать, короче. Совсем нахрен пустое колесо. Что-то в нем есть, живет. Какой-то гвоздик, наверное. А может, где-нибудь по ободу. А может, сам диск. Хрен его знает. Бляха, опять телефон, как он заколебал уже. Качаем, качаем. Сейчас будем пробовать заводить. Я что включился-то? Я все там собрал. И Вера уже едет. Поэтому сейчас очень надеюсь, что дуэт заведется. Но это не точно. После такого вмешательства. Кто его знает. Так, есть. Колесо надуто. Это пока убираем. Пока так. Что, погнали, попробуем, запустим его вместе с вами. И ворота еще не открывал. Сейчас запускаем. Так, еще раз взглядом окинуть. Вроде все норм. Да, попробуем, давайте. Попробуем. С Богом. Ну, что бы он не завелся, да? Оп. Он так и делал, кстати, до. Ладно, хрен на него, мне надо выгнать его. Потом будем смотреть и рассказывать. Сейчас я его оставлю, пусть потарахтит на улице, прогревается, а я заодно посмотрю, как чего происходит. Все, я открываю ворота, выезжаю. Слышно, как работает ребзя? Это я просто завел сейчас. У него сначала очень большие обороты, а потом вот так начал себя вести. И загорелся чек. Кстати, надо ошибки считать. Чего я их нафиг не считаю до сих пор? Блин, прямо сейчас, наверное, надо это сделать. Прикол, конечно. Но что я включился-то показать? Вот снова косяк проявляется нехороший. Включил дэшку сейчас. Нейтралку. И видите, он все то же самое. Ну, то есть в машине плохо по-прежнему. Все, что я там делал, это все не возымело никакого результата. Но это было и не зря, потому что нужно было окончательно это дело все убрать из списка. Дальше надо искать. Все, ну ладно. Сейчас завести еще попробуем. Сейчас вроде завелся, но оп, и начал то же самое. А, нет, чуть-чуть скинул обороты. Короче, сейчас читаем ошибки. По-любому, без вариантов надо читать их. И... ну и дальше разбираться, что. Сейчас пойду чаю попью немножко, наверное. Верную машину я уже протеошил, обслужил и отправил уже. Все, сейчас дальше будем продолжать заниматься дуэтиком. Замкнул, смотрим ошибки, считываем. Раз, два, раз, два, три. Код ошибки 23. Одна единственная ошибка, прикиньте, у него 23. Все, больше нет ошибок.
Охереть, что это за ошибка такая? Сейчас в книге глянем, что это за ошибка. 23. 23. Обогреватель кислородного датчика. Разрыв или короткое замыкание в цепи обогревателя кислородного датчика. Прикиньте, все, хер ошибок, больше нету. Ну да, потому что его вообще нет, кислородного датчика. Ну, как я и предполагал, их бесполезно читать. Проблема какая-то больше механическая, все-таки, а не электрическая. Ладно, сейчас идем отдыхаем, пьем чай. План работы такой. Дроссельную заслонку. Господи, блок дроссельной заслонки с клапаном холостого хода. Нужно посмотреть своими глазами, как там чего. Большой, очень большой зазор в ВДЗ на дросселе. Это хреново сразу. Это большие обороты. Но вот эти вот плавающие, это другой прикол. Надо посмотреть, как работает клапан холостого хода. И клапан ОВТА надо посмотреть. Тоже хотел это сделать. Вот такой на сегодня еще план действий. Но сначала надо попить чаю. Опять самолеты гоняют. Ух ты, елки, это Ту-154, прикиньте. Вам не видно, я уже смотрел. Легенда, подоставали их нафиг из кустов. Так, все, я переодеваюсь, пойду чуть передохну. Клапан ОВТ снял. Он уже разбирался, видно. Его по какой-то причине разбирали, наверное, чистили, мыли, фиг его знает. Проверить, чтобы надо на него подать питание. Не вижу, что снимаю. Да елки-палки. Ох, как неудобно одной рукой-то. Сейчас попробуем еще раз. Видно вам, нет, что-нибудь? Ну что ты? Работает, в общем. Все тоже в сторону эту гипотезу ставим на место и ищем дальше. Так, а вот как он? Правильно ли он собран? Интересно. Как вот эти прорези должны быть? Блин, вот это интересно. Как он должен стоять там? Так, как? Интересно, его там можно провернуть, если что-то неправильно сделать? Дайте-ка я подумаю. По поводу датчика, фу ты, клапана ВВТ, парни и девушки. Вот это клапан, который стоит на дуэте у Лены. Вот это клапан я достал из своих запасов. Что я его достал, я начал сомневаться. Дело в том, что тот, который у Лены разбирался уже, вот видно, вот тут вот развальцовывали его. Вот. Ну и мой, соответственно, тоже разбирался. И в чем я начал сомневаться? Как повернута вот эта вот основная часть с этими каналами относительно оси, своей оси. Если внимательно посмотреть, разница есть. Вот на моем, допустим, ну возьмем вот эту, она, видите, вот горизонтальная. Я, по крайней мере, глядя сверху, вижу, вот она аж где, ну, начало канала вот, а у этого вот получается. Ну и, соответственно, все так. То есть мой вот так вот получается больше повернут против часовой стрелки на моем, а на этом по часовой стрелке. Возможно, не знаю, как-то может это влиять на что-то или нет. К сожалению, нет у меня такого опыта и знаний тоже нет. И вот что делать, не знаю, правда. То ли, ну, ее можно, в принципе, развальцевать, развернуть. Но куда, как она должна быть изначально, непонятно.
Можно как вариант еще попробовать поставить вот этот мой датчик, который у меня был в запасе. Хрен знает откуда. По-моему, он с двигателя, который вот из Томска я привез. Попробовать поставить ее, либо вот этот датчик попробовать поставить, но его чуть-чуть провернуть. Ну и посмотреть, будет как-то двигатель вообще на это хоть как-то реагировать или нет. Наверное, я так и сделаю. Оба работают, и тот, и этот, но вот который у Лены, он более гладенький такой. А этот грубый почему-то, как будто не отшлифован. Фиг его знает, что это. Что это за дела, вообще непонятно. Наверное, да, я попробую. Поставлю на место этот датчик. Датчик, клапан. И попробую его немножко провернуть. Вот. Вот так, если его провернуть. Видите, ну вот, не попал я немножко. Ну, будет меняться или нет вообще что-то при проворачивании. Сейчас прямо попробуем, наверное, заведем его с вами. Блин, сейчас навоняем здесь. Наверное, нет. Я сейчас вытяжку какую-нибудь забомблю, трубу сделаю, чтобы его заводить, глушить, пробовать. Да, давайте я сейчас сделаю вытяжку. Закинул, ну, вытяжку сделал. Вот так вот. Давайте попробуем, запустимся. Капец, сразу на запуске холостые, высокие. Покрутим. Ничего не происходит. На место поставим. Нет, ничего не происходит. Интересно, не хочет заглохнуть, воздуха как будто бы много где-то тянет. Так. А где он тянет воздух, интересно? Короче, не влияет никак. Только под нагрузкой может быть. Блин, вообще как попало ставит обороты холостые, конечно. Все, ладно, глушим. Нет, мимо. Ладно, еще одну гипотезу убрали тогда. Свой клапан обратно. Еще я по себе думал, сейчас он подостынет. Надо посмотреть, что происходит со свечками. Сейчас он будет остывать, я пока буду снимать дроссель. Он остынет. Почему-то надо было с этого начинать. Максим что-то ступил. Надо посмотреть, как вообще чувствуют себя свечи. Возможно, катушки попроверять. Проверять их, конечно, гемор тот еще. Но придется, наверное. Так, ладно, вылетай, галочка, клапан работает. Никак вообще не реагирует на его повороты. Машина. То есть здесь тоже галочка. Надо сделать что-то с оборотами. Высокие они, сильно прям. Это как будто бы, ну не как будто бы, а это означает, что он воздух херачит где-то просто капец. Знаете, чего боюсь сильно? Боюсь, что впускной коллектор где-нибудь, может быть, лопнул там, например, где он прикручивается к головке. Или там что-нибудь с прокладкой, или там она порвана, или ее вообще нет. Как вариант.
еще. Но я этого, повторюсь, сильно боюсь, потому что снимать вот так вот на месте сложно. Чтобы просто посмотреть и убедиться. Плюс это надо сливать охлаждающую жидкость, потому что там у него странная история. Какой-то шланг тоже через него, через впускной коллектор охлаждающей жидкости. Ну ладно. Об вас немножко поразмышлял. Хватит этим заниматься. Снимаем дроссель и его приводим в порядок. Надо посмотреть клапан холостого хода. Надо посмотреть, что делать с зазором вот этим огромным вокруг самой дроссельной заслонки. Снимаем. Смотрите, я опять его вывел на этот режим разноса. Короче, смотрите, что делаю. Полностью перекрываю канал, который идет, подает воздух на клапан холостого хода, и двигатель ровно, стабильно работает при этом. Сейчас я уберу палец, но открою канал. По идее, сама тачка, клапан должен закрыться, и тачка должна встать на вот такие же примерно обороты. Это нормальные, чуть-чуть это низковатые, но тоже нормально. Вот сейчас, смотрите, убираю палец. Видите, что он делает? То есть ему воздуха очень много, потому что вот этот открыт, скорее всего, полностью. Просто открыт и заклинил, возможно. Короче, туда по-любому лезть, разбирать, смотреть надо. Ну и вот он, когда полностью закрыт, даже несмотря на то, что на заслонке огромная щеляка, двигатель все равно работает более-менее стабильно. Но вот сейчас сосет воздух чисто через вот эту щель. Ладно, глушим его. Вот, чуть-чуть что-то получилось. Чуть-чуть получилось немножко спровоцировать его хотя бы на какой-то косяк. Ну, хоть какое-то логическое объяснение начало появляться. Ну, дроссель, короче, лезем в него без вариантов. Все, я разбираю. Что увижу там страшное или интересное, я вам включусь, покажу. Я уже, наверное, вас заколебал всякими своими сюрпризами, да? Ну вот сейчас, внимательно осматривая дроссельную заслонку, начал уже с отверткой подбираться к клапану холостого хода и увидел забавную, занятную вещь. Смотрите. Вот это электромагнит по факту. Он управляет таким вот, крутилкой такой. Смотрите, как он неравномерно стоит. Вот, смотрите. Вот этого вообще не должно быть, от этого расстояния. С этой стороны чуть-чуть получше. То есть он стоит криво, на излом. Очень, что это? Я устал настолько, что уже слова путаются. Вот, даже смотрите, вот она ось. А эта херня повернута, ну, не перпендикулярно, а вот так вот. Короче, он на излом, скорее всего, он клинит сам клапан, и поэтому он, ни черта, ничего не происходит вообще. Он в завышенные обороты просто херачит, и все. Я почему удивлялся, что ничего не происходит. Вот сейчас я его не буду откручивать специально. Сейчас вскроем, достанем и попробуем руками. Крутит, вращается вообще заслонка или нет. Вот тоже, конечно, прикол, блядь. Я заматерился, извините, просто повторюсь, я очень устал уже, и это от удивления. Снял. Кстати, прокладос более-менее живой, свежий. Видно, что он в хорошем состоянии. Пусть будет. Вон она как ее называют? Заслоночка. Сейчас попробуем, шевелится она или нет. Чем бы аккуратненько ее попробовать пошевелить. А как сделать, чтобы вам было видно? Да, она шевелится. И довольно легко. Блин, не вижу, что снимаю. Вроде как шевелится, да. Снимаем сейчас его, смотрим, что там. Ребятки, еще информация. Говно, короче, этот клапан, он клинит, прикиньте. Вот. Ну, не услышишь, я вот, в общем, верьте на слова, на слух.
Он с офигенным люфтом, во-первых. Этого не должно быть. Во-вторых, когда его вертишь, оп, вот он. Ну, в общем, там есть мусор, песчинки мусора, и он клинит. Все, он может в любой момент зависнуть, открытый, допустим, или закрытый. И привет. Вполне вероятно, что в этом могли быть тоже причины. Он вообще без всяких закусываний должен под своим весом проваливаться. Так, а перекос был вот тут из-за того, что здесь не по размеру резиночку воткнули. Уплотнительное колечко здесь должно быть. Вполне может быть, он здесь сосал воздух. И из-за этого тоже могли быть завышенные холостые. Потому что когда я затыкаю совсем вот тут, ну, грубо говоря, подачу воздуха, вот это вот отверстие я затыкал пальцем полностью, тогда более-менее двигатель выравнивался. Хотя хер его знает, короче, что. Ну да, он откуда-то же брал воздух. Вполне возможно, что и отсюда. Ну и вот тут вот он подкусывает. Подкусывает, вообще не должен так делать. Вот такие, ребятки, дела. Прям дела, делища. Ну, я уже неоднократно говорил, я пытался эту проблему починить как-то, когда-то. Мушки. Здесь лечится очень просто, ее вытащить, поменять подшипники и почистить все и обратно поставить. Но дело в том, что подшипник один возможно поменять, который вот здесь, а который вот здесь нет, потому что тут вот этот магнит, это магнит, он определенным образом спозиционирован на валу, и он на клею, его не снимешь, чтобы вытащить подшипник и надеть новый. Хотя у меня даже где-то есть такие подшипники, я, правда, не помню где, но я покупал уже, ну или такие, или плюс-минус, да такие вроде. Что делать? Ну и на подшипниках, кстати, выработка, офигеть, люфт, вообще не должно быть. Ладно, короче, вот это уплотнение нужно починить, чтобы он не наискос не косило никак его, ничего, и вот это сделать, чтобы не закусывало. Вот такие дела. И в идеале бы еще что-то сделать вот с этой щелякой. О, вам ее, по-моему, видно. Видите? Фу, покурить надо, наверное, да? Да. Так. Занимаюсь дросселем. Подоставал плюс свои все заначки. В общем, у себя подобрал. Это заслонка, которую я забирал когда-то в Томске вместе с этим двигателем. У нее чуть-чуть получше ситуация на просвет. Не чуть-чуть, ладно, прям получше. Еще одна моя есть. Она плохая, тоже такая же, как и у Лены. Тут прям вон видно, да? Короче, фигня. Самолеты заколебали. Поэтому попробуем, поставим ту, которую я себя нашел, я немножко почистил. И с клапаном холостого хода тоже свой нашел, по-моему, это от нее же. Его поставлю, он не подкусывает, смотрите. Вот он под своим весом, хоп, и уходит. Короче, чуток получше. Вообще с этими клапанами у меня уже давно не складываются отношения. Я их уже столько переломал, пытаясь что-то сделать. Вот, кстати говоря, я уже попытку делал. Это тоже дуэтовский. Тут по факту-то, ну, внутри нечему ломаться. Я как-то подумал, вот эти подшипники, здесь их два, тут побольше, тут поменьше. Здесь вот взял, просверлил дырку, вон, даже резанул в ней резьбу, через эту дырку выбил вот этот шток, ну, саму заслонку с подшипниками. Ну и повторяюсь, вот этот подшипник, который здесь, тут он поменьше, он легко меняется, но ему, как правило, ни хрена не делается, а портится всегда вот этот.
И его снять никак не получается, потому что здесь приваренная заслонка, я ее пытался спилить, ничего не получилось, в итоге ушатал нафиг шток и выбросил все и все. Ну и вот эта херовина так и лежит до того момента, когда я, ну, все-таки опять очередной раз осерчаю и займусь этим всерьез. Пока лежит пускай. Которая у Лены стояла, она тоже, ну вот она, видите, нифига под своим весом не опускается, она подкусывает. Подкусывает она из-за того, что вот эти подшипники, ну вот туда, в общем, херачат карп-клинер, пытается промыть все, что там есть, вся шняга, она разлетается в разные стороны в подшипники, несмотря на то, что они закрытые, туда все равно говно залетает. И все, они начинают подкусывать, и потом вот хоть стреляй, больше ничего ты не сделаешь. Как ты не старайся, как ты не мой, бесполезно на выброс в итоге получается. Вот. Но надо как-то все равно научиться их подшипники эти менять. Я их даже где-то купил вот на дуэта по размеру. Они у меня дома есть, но хрен с ними. Беда в том, что у меня вот этих резинок нету. А они ушатанные уже. Что-то вообще ни одной нет у меня. Ну вот. Не знаю, сейчас еще полазю день по коробкам. Думал, тут у меня они есть, а их тут и нету. Вот на корпусе нету. Два магнита, привода там тоже нет. Ладно, это я уже сейчас что-то придумаю. Я хочу сейчас сегодня попробовать все-таки это все собрать, поэтому сейчас не отвлекаясь собираю. Ставлю на место и попробовать хочу, хотя времени уже очень много, может и все-таки и не успею. Но лучше без спешки делать аккуратно и внимательно, чем торопиться. На моей заслонке, кстати говоря, еще более, ну, ближе к нижним параметрам замеры по датчику положения дроссельной заслонки. Поэтому попробуем на ней, как будет себя чувствовать дуэтик. Все, я работаю, ребятки, работаю. Собрал, скрутил. Бля, вот это убрать. Вытяжку уже запустил. Сейчас будем вместе с вами заводиться. Я не пробовал, честно говорю. Не знаю, уже даже не волнуюсь. Что сделал? Колечко это подобрал вот такое вот артикулы. Это оно не совсем подходящее. Это кольцо с кондиционера Toyota. Ну, одно из уплотнительных колец. Но это всяко лучше, чем вот эти продавленные. Не знаю, собрал, сейчас посмотрим, короче, давайте вместе запускаем. Давай с Богом, дуэтик. Что ты там пикаешь? Или это не ты пикаешь? Обороты высокие, но они как бы прогревочные, как будто бы. Потому что он остыл. Нет, все равно высокие обороты. Где-то он тянет воздух, капец. О, что-то сбросил. Где вот он может сосать воздух еще? Вот сейчас интересно, что закрыл клапан холостого хода, и он заглох совсем. Это правильно. Это правильно, это хорошо. Надо ему дать погреться. Ой, можно еще помудохать скоростяжку. Он же тоже у нас с вами. На дэшке. Сейчас вот если нейтрал включить, он в разнос уходил у нас. Нет, сейчас работает. Ну, только большоватые холостые. И у него пропуски зажигания, кстати, Лена. Я вот все-таки не зря про катушки еще спрашиваю.
Кстати, сырую погоду может давать именно катушка. Блин, сейчас выйду, покатаюсь. Сейчас, давайте я сейчас выйду. Короче, смотрите, что наездил. Вот такие обороты холостые. О, вентилятор включился. Как по мне, так они слегка завышены. Ну, не слегка, они завышены. Но машина очень адекватно реагирует на, ну, например, на дэшку. Вот видите, на дэшке прям такие нормальные обороты. То есть она не глохнет, как бы ничего, но и ей хватает. Ставим на паркинг. Она не делает там всяких рау-рау-рау, как она делала. Но высоковатые. Хочу немножко еще покрутить что-то ей. Хотя она, может быть, и обучится немножко. Обучится, блин. Чему обучится? Вести себя прилично. Так, ладно. В целом результатом я почти доволен. Единственное, что еще хочется попробовать, немножко поиграть с настройками самой дроссельной заслонки. Не с настройками, а с ее упором. Там упор есть, в который она упирается. Может быть, получится немножко... О, блядь, защелкнул. Может, получится немножко сдвинуть еще этот момент, чтобы чуть-чуть снизить холостые обороты. Так вроде более-менее, но не знаю. Это уже все будет завтра. Дальше, в общем, что делаем? Давайте так, сначала подведем итоги. В целом я более-менее доволен. Доволен проделанной работой. Эту заслоночку, наверное, я оставлю. Пусть она будет. Вот эту вот хочу. Тут вот упор есть, правда, я не знаю, как к нему подобраться. Нужно будет вот эту, наверное, снимать херовину. Вот. И его надо покрутить, пошатать. Может быть, получится чуть-чуть еще заслонку прикрыть, чтобы обороты холостые снизились. Так, ладно, отвлекся. Сейчас мы с вами финал снимем и все. Это уже капец, мысли вслух. За сегодня закончил с проводами. Теперь эту часть мы не рассматриваем в плане поиска неисправностей. Дроссель более-менее собрал какой-то из говна и палок. Тоже, я думаю, он походит, пойдет. Машина ведет себя более-менее приемлемо, адекватно. Нужно чуть-чуть снизить холостые обороты. Все-таки воздуха многовато, но потому что там тоже был просвет небольшой. Не такой, как был на старой, но был. Вот. И надо посмотреть свечи. Что-то мне не нравится, когда сидишь у глушака, слушаешь, как будто бы есть пропуски зажигания. Либо сами свечи убитые, либо какая-то из катушек все-таки подпидривает. И вот как раз в сырую погоду она может начинать что-нибудь пробивать куда-то на корпус, например. Ну, влажность большая вокруг, и все. Ей этого достаточно, наверное. Но это не точно. Возможно, принесу осциллограф, попробую посмотреть, как происходит воспламенение в цилиндрах. Вот. Ну и пока все. То есть это план на завтра. Завтра немножко еще поработаем с заслонкой и посмотрим на свечи. Когда остынет двигатель. Ага, сосед Витя. Ты все-таки меня поймал. Попался, да. Попался, я попался. Так, ладно, сейчас поболтаем. Все, ребятки, нафиг, уже темно опять на улице. Я переодеваюсь и домой. В общем, за сегодня результат хороший. Завтра будем разбираться с дросселем и с катушками. И все, и остальное будет видно. Ну, посмотрим, как себя машина поведет. Все, всем пока.